Наступления были каждый день, бомбежки были каждый день, утром и вечером. То есть атаки противника отражали, и бомбили градами и минометами постоянно. Доховалось. В зданиях, в подвалах. Вот самая большая сложность это когда э, перемирие. И наша артиллерия не может нас поддерживать. И в это время их пехота и танки лезут с наибольшего так как бы интенсивности было два медика был свой собственный как медчасть все оказывалось на высшем уровне и в короткие сроки использовали местное сооружение левый старый терминал потом новый терминал это это непробиваемое хорошее здание но которое когда оттуда начинает лупить тяжелая артиллерия она все таки Вздрагивает и пробивает, крышу пробивает. Но люди, рассредотачиваясь, научились там выживать. Не в нечеловеческих условиях. Еду подвозили колонны, и тот же самый Duty Free нам очень помог. Я мылся коньяком, не было воды, мылся коньяком. 1800. 70-го года за 900 евро. Единственное, там не увязочка была, что был алкоголь. И покойный капитан колодий принял очень жесткое решение. Он бросил туда гранату. Он взорвал, чтобы люди могли снимать стресс, можно и просто демонстрируя стойкость. Для меня таким ковтком свободы и ковтком позитива были те, Малюнки, які передавали на до нас, і коли ми я дивився на них, я казав, що якщо діти нам таке малюють і вони благодарять нас за те, що ми стоїмо там, ми не повинні нікого їх зрадити. Ми не повинні зрадити нашому майбутньому.